1979 -го года при температуре минус 26 я первый раз оторвался от Земли. И я очень хорошо помню этот момент. Незабываемое ощущение вот этой легкости, свободы, полета. Мечта иметь свое предприятие, свою фирму была еще в Советском Союзе. Но это было не избыточное. Сначала, знаете, как бы я был настоящим советским человеком. Папа у меня коммунист еще с довоенных времен был. И меня воспитывали по принципу продавать на базаре вещи со своего сада. Это позор. Частный бизнес, ну, это просто грех такой. Яковлев Юрий. Я главный конструктор предприятия Аэропракт, которое проектирует, изготавливает и продает легкие самолеты двухместные. История имени она уходит аж в 1974 год. Когда выпускник Харьковского авиационного института, который родился и вырос в городке Новая Водолага под Харьковом. Он закончил Харьковский авиационный институт. И вот в 1974 году, переехавший из Харькова в Куйбышев, он организовал вот такое молодежное конструкторское бюро «Аэропракт». В 1978 году, четырьмя годами позже, я из своего маленького шахтерского поселка в российской части Донбасса, я переехал для того, чтобы поступить в Куйбышевский авиационный институт. И там, по счастливой случайности, я в том же году встретил этот клуб «Аэропракт» и моего учителя Василия Мирошника. Это у нас участок, где собираются металлические агрегаты наших самолетов. Все детали сделаны из американского материала. Алюминиевый специальный сплав для авиации. Это начало сборки фюзеляжа самолета А-22. А это перед вами крылья, готовые к покраске тоже, подготовленные. Они обтянуты тканью, это специальная синтетическая ткань, очень прочная, выпускается во Франции. Здесь это фюзеляж самолета, который меня привел в Киев. Значит, это аэропракт 8. Он был начат изготавливаться мной, когда я был студентом 20-летним в 81 году. Закончил я его в 84 году. В 85 году был слет, слет любительской авиации в Киеве. Тогда это было под эгидой Министерства авиационной промышленности Советского Союза. Этому самолету, который я привез, он занял первое место. И благодаря этому я был приглашен э, работать в КБ Антонова. И я согласился. И где-то в следующем году, в 86 м я организовал уже Киевский аэропорт. Кошка такой, а? — Ну что это такое? Что это такое? Это пято, да? У меня была возможность поехать в КБ Сухого. И я рад, что я не поехал в Москву. Потому что ни один проект легкой авиации в России не успешен. Особенно в Москве. Желтый самолет это э, наиболее продаваемый самолет наш, Аэропрак-22. Их сделано уже около 950 начали выпускать серийное в девяносто восьмом году так скажем это это самолет который мы в свое время создали а потом этот самолет просто сделал нашу фирму когда начали здесь какие-то там уже поползновения кооперативы я это воспринимал ну отторгал просто как и идея была какая? Я буду делать карьеру на Антонова. Я там ее успешно делал. Настолько успешно, что мне начали предлагать стать там, начальником бригады. Ну вот двое ребят с Антонова, они организовали кооператив, они по заказу сделали парочку мотодельтапланов, и у них начало появляться все. Там небольшое помещение, они работали все время, а мы только по вечерам, и не всегда, не каждый день. И мы завидовали им по, по, белому и решили как бы пойти тем же путем. Правда, были такие вот как бы сомнения. Почему? Потому что я слышал истории многих там ведущих конструкторов, которые достигли высот, когда им руководство в определенный момент говорило, стоп, или выбирай, или моделизм, или ты идешь дальше. В 80-х мы подумали, что быстрее самолеты мы сможем делать, когда мы будем это делать за деньги и иметь какой-то доход. В начале 90-х выживали, брали всяческие работы, ремонты планеров, то есть все, что мы могли делать, чтобы зарабатывать деньги. Даже был такой период, когда у нас был автомобиль такой, DAF назывался он, большой. Мы возили для ресторана Запорожье на Подоле. Это был один из первых частных ресторанов. Мы возили продукты из аэропорта Борисполь. Вот. Потому что все продукты тогда доставлялись из Австрии или еще, еще откуда-либо. Живые омары, еще какие-то деликатесы. Вот мы их возили на своем автомобиле. И этим поддерживали жизнедеятельность нашего предприятия. Это первый серийный самолет. Аэропрак-20. Он сделан в 1993 году. А прототип этого самолета, он полетел раньше, он полетел в 1991 году. Он несколько отличался. Ну, прототип это был первый самолет, который нам удалось продать тоже в 1993 году в Венгрию. Это была первая продажа, очень, очень важная для нас. Аэропрак-20 был первый самолет, сертифицированный в Украине. То есть в 2000 году мы были пионерами сертификации. До этого никакая фирма не имела сертификата типа. Мы вышли с моим бизнес-партнером из НТК имени Антонова и принесли оттуда классические конструкции металлические. И мало того, что как бы, мы много научились на Антонова, мы еще очень много научились за эти почти что три десятка лет. И мы весьма усовершенствовали металлические конструкции. Потребность в наших самолетах все-таки, надо признать, очень небольшая. Это не хлеб насущный. Это ну, очень, очень хорошая игрушка все-таки. В вот. а, ну, наш мир без игрушек был бы очень серым. Ну, допустим, когда меня спрашивают, какое практическое применение ваших самолетов. Я говорю, ну где-то такое же, как водного мотоцикла. О! Первую золотую медаль мы выиграли на своем первом самолете, изготовленном в 1993 году, еще с двухтактным двигателем, и мы на нем поехали соревноваться, потому что не закончили, не успели закончить новую машину спортивную. И мы говорим, ну поедем, потренируемся. И вот так хорошо потренировались, что стали первыми. Наши соперники, они немножечко завидуют нам. И мне кажется, не всегда по-хорошему, потому что они не имеют таких возможностей. Чтобы в распоряжении спортсмена была фирма, которая может сделать под него специальный самолет, это как бы это уже уровень Формулы-1. Я не считаю своих коллег конкурентами. Главный конкурент сидит в нас, в самих это наша лень. Здесь была взлетная полоса только... Когда-то, наверное, был аэродром, потому что это было селегопское хозяйство для одобрения полей. Купили этот участок с полосой, восстановили полосу и <космех> построили ангар со залом. Вот когда был завод в начале, они долго летали на чайке. И, насколько я знаю, потом их начали оттуда чуть-чуть вытеснять в итоге их вытеснили, и как мой отец говорит, благодаря того, что их выгнали с чайки, они сделали вот свой аэродром. Это кажется, вот здесь все тепло, здесь устроено близко. Вот. Но когда ты приезжаешь на чайку, а говорит, нельзя летать, здесь парашютисты проживают. Ну хорошо, вот когда? Ну вот самолетчики полетят, полетите. Нельзя летать, потому что слишком много самолетов летает, аж целых три. Ну, позвони начальнику, может, он разрешит. Звоню. Владимир Михайлович, ну как же так, мы же вот это самое, ну дай трубку, пусть летают. И мы часов шесть, радостные, побежали, полетали, несколько полетов полетали, кто-то не полетал, <coughs> и недовольные уехали домой. <coughs> ну, естественно, после этого, когда ты получаешь свободу, хоть она там, там и холодная, и неудобно, и самолеты стоят вне ангара, но ты летаешь, когда ты хочешь это класс. Это, то есть вот в этом плане так, ты бедный, но свободный. Когда два раза играл гимн нашей страны, вот, на соревнованиях, где мы выиграли, да, это было очень трогательно именно для меня. Опять же, мы делаем наши самолеты под маркой «Сделано в Украине». И мы делаем репутацию нашей страны. Я горжусь, что я живу здесь, что мои дети здесь родились, и что мы сейчас именно... Вот сейчас мы отстаиваем свою независимость. Я как раз в нужном месте, в нужное время.